Двое саперов погибли в результате взрыва при утилизации боеприпасов на территории военного склада возле Балаклея на Харьковщине. Об этом сообщает Генеральный штаб Вооруженных сил Украины в Facebook. Дежурная артиллерийской базы сегодня в 15 часов 20 минут сообщил, что четверых военных срочно госпитализировали с ранениями, полученными в результате взрыва. Они проводили утилизацию остатков боеприпасов и их элементов, которые нельзя транспортировать. Позже в генштабе уточнили, что еще двое военных получили ранения, несовместимые с жизнью. В общем так, на всякий случай, все документы сложили в одну сумку, на всякий случай, сложены. бабушка тоже, чтобы там документы все взяла. Сейчас я Михайловичу позвоню, подожди. Может, Такие взрывы серьезнее. Сколько же он нарватин у нас? Боже, боже. Ну, всем добра. Давайте.